Как ИП оформить пособие по беременности и родам? ИП тоже имеют право на отпуск по уходу за новорожденным. Им может воспользоваться один из родителей. Но для оформления декретных ИП есть свои особенности. Подскажем, как оформить документы быстро и избежать трудностей. ИП имеет право выйти в отпуск по уходу за ребенком. Василиса работала фотографом 2 года. Сначала фотография была ее хобби, но со временем заказов стало слишком много. Девушка не успевала обрабатывать фото и делать фотосессии, поэтому уволилась с официальной работы. Поняв, что фотография вполне способна стать ее основным заработком, Василиса прошла обучение и зарегистрировалась самозанятой. Когда девушка вышла замуж, семья задумалась о продолжении рода. Василиса заблаговременно решила узнать, могут ли самозанятые получать пособие по беременности и родам. Основные моменты выхода в декрет. Получение самозанятыми гражданами декретных пособий относится к спорным моментам. Уплату добровольных взносов в ФСС регулирует постановление правительства РФ от 2 октября 2009 года номер 790. Оно содержит перечень граждан, которые могут вносить добровольные выплаты в ФСС. К ним относятся индивидуальные предприниматели, адвокаты, физические лица, не являющиеся ИП, но работающие на себя по законам РФ, члены семейных общин малочисленных народов Севера, Сибири, Дальнего Востока, крестьянские фермерские хозяйства. Фонд социального страхования пока не имеет официально опубликованное мнение о том, относятся ли самозанятые к людям с частной практикой. Поэтому за подробным разъяснением, может ли самозанятый заключить договор на добровольные взносы в фонд соцстрахования, нужно обратиться к сотрудникам ФСС по месту жительства. Если в заключении соглашения будет отказано, можно попробовать оспорить решение в суде. Между тем, ИП хотя и не должны обязательно направлять отчисления в фонд социального страхования, но имеют право на заключение добровольного соглашения со страховщиками. И тогда индивидуальные предприниматели могут получать пособие по беременности и родам. Василиса поменяла статус бизнеса, из самозанятой она стала индивидуальным предпринимателем. Для предпринимательниц действуют те же правила выхода в декретный отпуск, что и для наемных работников. До 30 недель женщина может работать, а после имеет право на отпуск. Если планируется рождение двойни и более детей, то срок увеличивается. Декретный отпуск оформляют по больничному листу. Декретный период оформляется по больничному листу. Если беременность без осложнений, то отпуск по беременности и родам составляет 140 дней. В этот отрезок времени входит подготовка к родам, рождение и дается несколько месяцев на восстановление. Если роды были тяжелые, то декрет могут продлить до 160 дней. При этом, когда рассчитывают пособие по уходу за ребенком, учитывают общее количество дней в расчетном периоде, 731 или 730, в зависимости от того, был ли год високосным. Женщины-предпринимательницы и также могут получать декретные 1,5 года с даты родов, хотя в самом отпуске по уходу за малышом они могут находиться 3 года. Ухаживать за новорожденным может и отец. В этом случае он имеет право оформить на себя получение выплат. Право на пособие имеют все женщины, в том числе и безработные. Единственное, наемные сотрудники могут не переживать о получении выплат, поскольку отчисление в страховой фонд за них делает компания. Предприниматели эту процедуру выполняют самостоятельно. Если бизнес-леди не платит в фонд, но планирует уйти в декрет, она не сможет получать господдержку на воспитание ребенка. Получение выплат гарантируют ежемесячные отчисления в страховой фонд. Какое пособие по родам получает ИП? После оформления ИП Василиса прошла регистрацию в ФСС, чтобы отчислять взносы для последующего получения выплат. Она знала, что это добровольное отчисление в страховой фонд. Предприниматель без персонала не осуществляет перечисление в ФСС, только в пенсионный фонд и в фонд обязательного медицинского страхования. Размер отчислений в ФСС. Он высчитывается из стоимости страхового года, которая определяется по таким параметрам. МРОТ на начало финансового года. Тариф страховых взносов, который устанавливает налоговая служба для ФСС, увеличенный в 12 раз. По общему правилу тариф взносов на случай временной нетрудоспособности и в связи с материнством, в НИЭМ, в 2021 году установлен в размере 2,9%. Если доход сотрудника не превысит установленный государством лимит, то используется для вычисления эта ставка. С дохода, превышающего предельный размер платежей на ВНИЭМ, взносы в ФСС не платятся. С 1 января 2022 года предельная база по страховых взносам действует на основании постановления правительства от 16 ноября 2021 года номер 1951.
На 2022 год предельная база в НИЭМ установлена на уровне 1 миллион 32 тысячи рублей. В соответствии с федеральным законом от 6 декабря 2021 года номер 406 ФЗ о внесении изменений в статью 1 Федерального закона о минимальном размере оплаты труда на территории России с 1 января 2022 года устанавливается минимальный размер оплаты труда в сумме 13 890 рублей в месяц. Минимальный размер оплаты труда с 1 января 2022 года – 13 890 рублей. Поэтому сумма взносов на добровольное социальное страхование МРОТ умножить на 2,9% умножить на 12 месяцев равно 13 890 рубля умножить на 2,9% умножить на 12 месяцев равно 4 833 рубля. Система уплаты страховых взносов. Выплатить страховые взносы необходимо не позже 31 декабря текущего года, который начался с года подачи заявления. Вносить отчисления разрешается единовременно либо разовыми выплатами. Чтобы предприниматели не пропускали сроки выплат, Федеральная страховая служба предлагает территориальным органам заранее сообщать ИП о выплатах. Размер пособия по уходу за ребенком. Предприниматель может заранее узнать размер выплат в декретном отпуске. Для этого необходимо рассмотреть такие слагаемые. Средний уровень дохода в год. Стаж отчисления выплат на страхование. Практику отчислений в регионе, где работает ИП. Минимальный заработок в области, где трудится ИП. Наемным работникам, государственным и муниципальным служащим сумму пособия высчитывают по средней зарплате за 2 последних года, предшествовавших декрету. Напомним, что зарплата ограничена предельной суммой, с которой бухгалтерия направляет отчисления на социальное страхование. Декретные начисляют по среднему заработку за 2 последних года. Вычислить выплаты по беременности и родам можно на сайте ФСС. За 2022 год можно определить господдержку таким образом. Зарплата за 2020 и 2021 годы разделить на 730 дней минус время декрета, умножить на количество дней больничного. Для ИП доход заменяет МРОТ. Таким образом, получается, что размер пособия для предпринимателей в 2022 году от 58 878 рублей до 340 795 рублей, в основных случаях, декрет 140 дней. От 65 607 рублей до 379 743 рублей, при сложных случаях, декрет 156 дней. От 81 588 рублей до 472 244 рублей, при рождении двойняшек или тройняшек, декрет 194 дня. Как получить пособие? Время выхода в декрет зависит от срока постановки на учет в женскую консультацию. Там необходимо зарегистрироваться при первых признаках беременности, чтобы контролировать все время ожидания ребенка. При осложнениях врач может рекомендовать выйти в декретный отпуск на 2 недели раньше, на 28-й неделе, а не на 30-й. Гинеколог также устанавливает отпуск для родов. Если нет осложнений, он будет составлять 70 дней. При желании женщины после рождения малыша можно будет взять отпуск по уходу за ним на 1,5 года. Если предпринимательница выплачивала страховые взносы, то нет препятствий для получения пособия. Больничный лист необходимо отнести в фонд. Организация за 10 дней переведет деньги на карту МИР. Выплаты за декрет можно оформить в любой день. Главное сделать это не позднее полугода после последней выплаты по беременности и родам. Если предпринимательница не вносила платежи в ФСС, то она не останется без господдержки. Ее будут считать безработной, а им положены пособия по беременности и родам. В этом году на одного ребенка эти выплаты составляли около 18 886 рублей. Если родилась двойня, то выплаты маме начислят за каждого малыша. Оформить их необходимо в соцзащите. Когда ИП получают 2 выплаты за беременность и роды. Подруга Василисы работала по найму с 2015 года. Она получала зарплату, и организация оплачивала за нее все взносы. В 2018 году она занялась пошивом мягких игрушек, сначала в качестве хобби, а потом стала работать как предприниматель. Когда в 2020 году она собралась в декрет, то смогла за одну беременность получить 2 выплаты, через компанию и в качестве индивидуального предпринимателя. Это касается только декретных, получать 2 пособия по уходу за ребенком нельзя. Предпринимательница обладает правом на получение ежемесячной господдержки по уходу за малышом.
Если она также занимается работой по трудовому соглашению, то выгоднее оформить ежемесячную господдержку с помощью компании. Ведь ИП начисляют выплаты по МРОТ, в то время как наемным работникам по среднегодовой зарплате. Как ИП сохранить стаж во время декрета? Время, когда мама ухаживает за малышом, учитывается при расчете ее трудового стажа. Сохранить эти годы позволяет больничный лист. Его предъявляют при начислении пособия. Это правило действует для всех женщин, но только не для индивидуальных предпринимателей. Предпринимательнице придется во время всего декрета выплачивать взносы в пенсионный фонд. Иначе трудовой стаж будет прерван, и годы в декрете не будут учитываться при расчете пенсионных платежей. Если в декрете вы испытываете материальные трудности, то оформите потребительский кредит. Василиса планировала получать государственные пособия по уходу за ребенком, поэтому встала на учет в ФСС заранее. Ей удалось уплатить взносы за год до наступления беременности, поэтому она получила право на выплаты. Однако при регистрации в фонде страхования Василиса столкнулась с некоторыми трудностями. У нее не было расчетного счета, по закону ИП не обязаны его открывать. Однако в бухгалтерии ФСС ей объяснили, что они не имеют права перечислять деньги на личные счеты или выплачивать пособие деньгами. Поэтому Василисе пришлось открыть расчетный счет как юридическому лицу. Конечно, она могла действовать через суд и доказывать обоснованность выплат на личный счет. Однако открытие расчетного счета ей показалось более легким решением. За него она платит каждый месяц около 1500 рублей, и это дешевле, чем обращение к юристам. ИП должны отчислять взносы в пенсионный фонд, чтобы сохранить стаж в декрете. Когда дошло дело до субсидий, в госоргане девушке предложили оформить на себя заявление на отпуск по беременности. Василиса посчитала это нелепым и предоставила в организацию выписки больничных листов от своего врача, квитанцию о том, что она встала на учет на ранних сроках, ксерокопии документов на индивидуального предпринимателя и банковские реквизиты. Декретные Василиса получила через 2 недели. Для себя она отметила, что процесс оформления декретных ИП непонятен для самих сотрудников ФСС. Как выяснилось, на учете по беременности в территориальном органе стояло 5 или 6 человек. И сотрудники ФСС сами не знали, как оформлять ИП. Впрочем, работники фонда соцстрахования были доброжелательными и приветливыми, помогли получить пособие.